Есть у меня такая проблема. Мерзкий скрип в салоне стоит. Даже в городе, когда едешь на небольших кочках, вик. Я его долго искал, я снимал панель. 2 раза снимал панель. Все, что можно, там протянул, проложил, смазал. Ничего не изменилось. Вот, и как-то случайно я заметил, что этот скрип проявляется, даже когда вот дверью хлопаешь, он так вик. Вот сейчас он такой импульсный, а вот когда едешь, вот этот мерзкий звук, он постоянно квик. Это так на нервы действует. Ну, в общем, я уже так пассивно уже 2-й год ищу этот скрип. Снимал вот эту жабо, проверял, снимал крыло, ничего там не увидел. Все, что возможно, тоже проложил, смазал, все равно откуда-то звук. Фиг знает. Причем он точно снаружи, потому что если взять, например, шланг водопроводный, ну, с водой, имею в виду, полить сюда воды, то звук пропадает. То есть явно где-то это в районе крыла что-то нам мокнет и перестает скрипеть. Такая вот беда. Вот думаю сейчас снять подкрылок и опять поискать под крылом, что же это такое. Это так действует на нервы, когда едешь. Не машина, а телега какая-то. Нашел я, где скрипит, в каком месте, что это за источник звука. Вот, видите, тишина. Я вскрыл этот подкрылок, снял, чуть-чуть отодрал. И вот здесь есть вот такая панель металлическая. И тут 2 точки сварки. И они оторвались. Не знаю, чего они оторвались. И вот эта панельку, если руку засунуть туда, слышно, как она скрипит. Вот эта фигня и скрипела, видимо. Потому что сейчас ее оттянул руками, она перестала скрипеть. Но я думаю, все-таки надо скинуть крыло быстро и посмотреть, что там. Чтобы его скинуть, мне нужно снять. Это жабо придется снять. Поворотник придется снять. Да и все. Больше ничего снимать не нужно. Ну, подкрылок. Крыло скину быстро. Так, вот эта панель верхняя, где дворники стоят, которую жабо называют. Она крепится вот здесь болтики. И вот здесь. И вот здесь они снизу еще есть. Я уже ее снимал, знаю. Вот. Вот болтик. Там тоже они есть. Вот тут потерян болтик, не закручен. Еще вот здесь стояла такая декоративная планка. Но я ее уже давно снял. Тоже искал, что скрипит. Думал, может, она скрипит. Снял ее. Ну и дворники нужно открутить. Чтобы не потерялось. В дверях болтики. Два болтика снизу, которые довольно опасны, их можно срывать.
Прям очень плохо откручивается. Приходится туда-сюда его. Вперед-назад. Вперед-назад. Еще нужно снять, не забыть антенну, она иначе мешать будет снять крыло. Она снимается вот так. Вот эта шайба декоративная, она откручивается. Ее, наверное, нужно вытащить. Вот, тогда будет удобнее намного. Что-то она тоже какая-то. Что смазать. Остался еще один болт, который скрытый под фарой стоит. Здесь его камеры, наверное, не снять, не видно. Но, в общем, он вон там стоит. Я сейчас под бампер вот так руку засуну и откручу его. Крыло снял. Добрался до этого места. И это точно оно вот. Если посмотреть внимательно, во-первых, тут трещина есть. Не знаю, откуда эта трещина взялась. Здесь лопнуло. Здесь, видимо, тоже сварочный шов был. И вот он, скрип этот. И поэтому, когда едешь на машине, постоянно в салоне стоит скрип. Все это очень слышно внутри машины. Вот-вот. Этот кошмар. Я искал 2 года. Что только не снимал. И крыло это снимал, но что-то не нашел в прошлый раз. Я что-то не думал, что вот здесь может скрипеть. Кошмар. Вот оно. Просто просверлить и стянуть болтиком, чтобы она не двигалась и не скрипела. Знаю, варить не хочется, это же очаг коррозии потом будет. Винтики закрутил, болтики точнее, с винтиками. На болты посадил, все, тишина вообще. Не играет абсолютно, абсолютно не скрипит. Я так рад. Я так рад, я думаю, теперь тихо будет в салоне. То раньше же вот так пальцами просто пожмешь, она скрипела. Сейчас все, тишина. Сейчас дождь пойдет. Уже что-то капает. Тест на скрип. Здесь полно ям. И обычно в этом месте всегда жутко все скрипело. Замечательно. Теперь тишина. Сейчас опять будут ямы. Сейчас узнаем. О, как хорошо. Тихо. Сейчас, конечно, другие стало слышно. Там бокс на крыше пластмассовый постукивает на кочках. Но все равно этого мерзкого квик-квик-квик-квик-квик просто теперь его нету. Это так прекрасно, а? Все. Включаю, пристегиваюсь и еду.